И всем привет, и с вами я, Сенрис, и в этом видео я вам покажу, как сделать своими руками вот такой вот слайм. Ну что ж, поехали! И для этого нам понадобится какая-нибудь емкость, клей, потом добавки, зубная паста, загустительный от тетраборат натрия и также немножечко водички. Ну и, конечно же, палочка для того, чтобы нам это все мешать. Выливаем в емкость клей и мешаем вместе с водой. Потом добавляем немного зубной пасты и опять мешаем до однородной массы. Добавляем красители или какие-то другие добавки. А теперь загуститель. Если у вас слайм получается немножко липким, то надо добавить немножко тетрабората. Если это не помогает, то все же надо добавить еще чуть-чуть клея. Потому что у меня такой липит, конечно, отлипает, но все равно не липнет. И это значит, что немножко припрощила зубной пастой. Слайм получился прикольным, он такой мягкий, нежный, легко тянется, при этом не рвется и также кликает. Также всегда, когда вы уже чуть-чуть поиграли или перед игрой, надо немножко в него добавить теплой воды. Или иначе слайм засохнет. Ну вот я в него добавила немного клея, и теперь он не липнет к рукам. Он хорошо тянется. Он такой мягкий, приятный на ощупь. То есть я делаю из клея Liquid Clay. Ну, можете найти эту картиночку у меня в группе. Ссылочка в описании. Также подписывайтесь на мой инстаграм. Тоже ссылка в описании. Ну, вообще, слайм получается прикольным. Мне он очень нравится. Он хорошо тянется. Да и, в общем, даже добавки, мне кажется, тут прикольно смотрятся. Также из-за зубной пасты он не запах. У меня это запах леденцов. И да, лучше брать зубную пасту на прозрачной основе. Ну, это, мне кажется, значения такого особо не имеет. Ну, и берите тоже зубную пасту с таким нормальным запахом, потому что это слайм. Ну, а на этом все. Надеюсь, видео вам понравилось. Рецепт был полезен. Всем пока!